Стучит, гремит, на вашем пороге стоит. Посмотрим, в каких энергиях вы сейчас находитесь, что происходит в вашей жизни с вами на данный момент. Карты нам сказали, что на данный момент в вашу жизнь приходят новые чувства и новые отношения. Но вы почему-то без оглядки как-то к этим чувствам и эмоциям, возможно, даже не готовы, поэтому без оглядки в эти чувства и эмоции уходить не хотите. Все-таки вы считаете, что вам нужно проявлять взвешенную позицию, вам нужно думать, вам нужно планировать все наперед. Вам хочется сейчас по жизни занимать позицию умного и продуманного мужчины, у которого чувства и эмоции подчинены полностью его воле и каким-то его планам. Вы на данный момент решили, что чувства, эмоции и личная жизнь не должна мешать вашим другим каким-то сферам, работе, финансам и вообще вашему продвижению по жизни. Также карты говорят о том, что жизнь ваша на данный момент складывается таким образом, что вам нужно постоянно отстаивать интересы. Вам нужно себя защищать, вам нужно с кем-то спорить, вам нужно доказывать свою правоту. Постоянно на данный момент вы выступаете в позиции спорщика, вы что-то доказываете своим оппонентам. Эта позиция спорщика может заниматься как в деловой сфере, так же в личной жизни. Также почему-то на данный момент вам кажется, что какая-то часть вашей жизни себя изжила. Вам все чаще кажется, что вы находитесь в золотой клетке. Да, вроде бы так, все нормально, вроде бы все замечательно, но эти обстоятельства надоели, хочется каких-то перемен. Вам часто кажется, что где-то за пределами вашего мира жизнь лучше, жизнь прекраснее, жизнь намного замечательнее. Также нам карты говорят о том, что рядом с вами может на данный момент находиться королева Пентаклей, женщина продуманная, женщина, которая привязана к материальному миру. Да, она стабильна, да, она продумана, она все делает правильно, но почему-то все чаще с этой женщиной вы чувствуете себя как будто бы запертым в каких-то четырех стенах. Вы постоянно также спорить с ней можете, доказывать что-то ей, можете даже доказывать, что она приземленная очень в отношениях, можете даже доказывать как-то, что в отношениях не хватает чувств и эмоций, но также по вашему состоянию хочу сказать на данный момент, что, возможно, вам хочется новых чувств, хочется эмоций, но вы-то и сами хотите все держать под контролем. Почему-то на данный момент вы не хотите от кого-то терять голову, вы не хотите сходить с ума, вы хотите все совместить, и карьеру, и финансы, и личную жизнь, и свое материальное благополучие. Вам хочется сейчас найти определенное равновесие. И у вас на какую-то женщину, возможно, даже зреет недовольство, вам с ней тесно, есть какие-то ограничения, она вам может казаться достаточно, скучновато, неинтересно, она может казаться застывшая в каких-то своих материальных интересах, но здесь нужно дать отчет себе, обратить внимание на себя и заметить то, что как-то у вас уже жизнь подошла к какому-то жизненному рубежу, когда уже и вам-то самим не хочется уйти в страсти, эмоции с головой, вам самим уже не хочется отдаваться каким-то страстям, вам уже самому не хочется также потерять голову от любви. Теперь посмотрим, что стучит, что гремит, что в ближайшее время на вашем пороге стоит. Карта говорит о том, что в ближайшее время ваше душевное спокойствие, ваше такое спокойное, равномерная, размеренная жизнь будет нарушена. Вы привыкли к размеренной жизни, вы привыкли, что у вас все происходит по плану. Возможно, женщина у вас есть, с которой все идет по плану. Если женщины нет, то значит, что жизнь у вас размеренная, одинаковая, вы все планируете, вы запланировали, возможно, на годы наперед какое-то тихое, спокойное течение вашей жизни.
но в ближайшее время вам откроется очень много каких-то новых дорог и возможностей. Притом карта нам говорит о том, что изменения, которые стоят на пороге, они многоплановые, они разные, но почему-то вы не сможете их оценивать правильно. Просто вы не сможете оценить, к чему приведет каждая дорога, какую лучше выбрать. У вас в жизни появится выбор. Вам захочется что-то изменить. Куда пойти, куда податься, как лучше поступить, чтобы не просчитаться, как лучше поступить, возможно, чтобы кардинально как-то не поменять свою жизнь. Вам как бы будет хотеться и изменений, и сохранить то, что у вас имеется на данный момент. Также карта нам говорит, что совершенно неожиданно на вашем жизненном пути могут появиться новые отношения. Эти новые отношения будут начинаться с такого флирта, возможно, даже с короткого какого-то романа, с короткой какой-то симпатии. Женщина может сама действовать активно, женщина может сама как-то обращать на себя внимание. Здесь нужно заметить, что если у вас уже есть женщина, с которой тихая, размеренная, спокойная жизнь, то все-таки эти новые отношения вас начнут манить к себе. Вы подумаете, а там будет нечто новое, а там будет нечто интересное, а там я смогу поразвлекаться. Но здесь также карта говорит о том, что для того, чтобы начинать эти новые отношения, вам придется как-то финансово, даже, я скажу, вложиться в эти отношения. Новая женщина будет от вас ждать каких-то подарков, ждать каких-то знаков внимания. Также она будет рассчитывать на практичную, как такую помощь от вас, что вы будете за то, что находитесь с ней в отношениях, помогать ей, оберегать ее, возможно, даже где-то продвигать ее по жизни и по карьере. Отношения будут интересные, отношения покажутся для вас увлекательными, захватывающими, ни к чему даже не обязывающими, но эта женщина все-таки будет рассчитывать на вашу помощь. Она будет ждать то, что какие-то ее усилия, возможно, то, что она на вас тратит свое время, принесут ей какие-то дивиденды. Посмотрим еще, что стучит, гремит и на вашем пороге стоит. Карта нам говорит опять же, что на вашем пороге стоит женщина, которая вас будет воспринимать как иерофанта. А ей захочется ее помощи, ей захочется, чтобы вы выступали каким-то ее духовным учителем, просто учителем по жизни, чтобы вы ей помогали, рассказывали, как ей жить, чтобы вы ей, возможно, даже вкладывались финансово. В общем-то, карта говорит о том, что это вам достаточно быстро надоест. Вы заскучаете, вы подумаете, я это уже все видел. Я эти отношения проходил, я уже вкладывался в женщин, я это все прожил, я знаю, чем это закончится. Возможно, вы даже будете думать, эта женщина новая меня не удивит, поскольку я знаю, что я начну вкладываться в эти отношения, желания, аппетиты женщины будут только расти, запросы женщины будут только расти. В этих отношениях вы опять заскучаете, потому что вы подумаете, да, начиналось все легко, непринужденно, начиналось как легкие отношения, а вы подумаете, я уже вижу, что эти отношения будут такими же скучными, как с предыдущей королевой Пентаклей, что в этих отношениях опять появляются какие-то финансовые обязательства, что я должен в этих отношениях опять делиться своими финансами, и по своей же собственной воле вы решите от скуки так, ничего нового, ничего интересного, давай-ка я эти отношения разрушу и начну свою жизнь сначала. Начиная свою жизнь сначала, конечно же, вы полностью уйдете в работу. В сфере работы, в сфере финансовых каких-то достижений карты говорит о том, что на вашем пороге стоит новые изменения, новые перспективы, новые возможности хорошо заработать и вообще какие-то новые возможности продвинуться вперед каким-то, возможно, успехом в сфере карьеры, бизнеса. Возможно, вам новую работу какую-то предложат, появится новый источник заработка, появится возможность и надежда какого-то карьерного роста, появится
надежда на то, что будет какое-то повышение, возможно, на работе, по какой-то служебной лестнице. И также здесь карта говорит о том, что вы осознаете, что есть на пороге новые перспективы какие-то, есть на пороге какие-то неожиданные предложения, которых вы не ждали, но придется много трудиться, придется прикладывать к этому усилия ради того, чтобы идти дальше по жизни уверенно. И также карта Тройка Пентаклей часто говорит о том, что вам придется учиться. И учеба, возможно, даже станет вам неожиданностью. Возможно, вы уже не планировали чему-то обучаться, не планировали как-то повышать свою квалификацию, узнавать что-то новое. Вы уже длительное время думали, что я знаю достаточно, больше мне ничего не нужно, новых знаний уже новые знания уже мне не нужны, и я в них не нуждаюсь. Карта говорит о том, что у вас будет в ближайшее время на пороге также стремительное продвижение по жизни. В первую очередь это продвижение опять же будет связано с вашей карьерой. У вас появится сила такая характера и уверенность в себе, что вы можете двигаться в нужном направлении, что вам не надо считаться с мнением окружающих, что вам не нужно кому-то прислушиваться, что вам не нужно кого-то слушать. Здесь на вашем пороге появятся новые мысли, новые ощущения себя, и вы начнете понимать, что ради своих интересов, ради своего счастливого будущего нужно даже пройти по головам, даже если этого вы никогда не делали. С новой жизнью у вас появится такое ощущение: пусть земля горит вокруг, пусть всем, возможно, даже и будет плохо, пусть все будут недовольны, пусть все возмущаются, пусть всем там что-то не нравится, но вы подумаете: я буду двигаться в своем направлении, я буду двигаться к своей цели. Вы будете основывать все свои действия только на своей интуиции. Вы уже перестанете доверять окружающим, подругам, знакомым, любимой женщине, женщины, которые будут попадаться на вашем пути. Вы будете доверять только себе. Вы будете понимать, что нужно слушать себя, нужно двигаться в нужном направлении, нужно доверять только себе. У вас появится ощущение того, что никого не нужно слушать, ни с кем не нужно считаться, не обращать внимания на интересы других, поскольку интересы ваши будут постоянно стыкаться с какими-то противоречиями. Кто-то чего-то хочет, а этого, конечно же, хотите и вы. И карта говорит о том, что если вы будете основываться только на своей интуиции, вы сможете добиться успехов по жизни, вы сможете пройти успешно свой путь в ближайшее время. И даже если вы поменяете в своей жизни не одну женщину, а две, три, сколько бы их там ни было на вашем пути колесничего, на вашем пути смелого и уверенного в себе мужчины, все равно в конечном итоге вы встретите ту женщину, которая будет вам нравиться, которой будете нравиться вы, и с которой вы сможете двигаться в одном направлении. Она будет вас любить, она будет вас понимать, с ней вам будет интересно, с ней начнется наконец-то новая ваша жизнь.